Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми відкриваємо перший весняний випуск сімейного тележурналу «Світ родини». І можливо зима ще буде про себе нагадувати холодними вітрами та невеличкою паморозю, але що не говоріть, та світловий день значно збільшився. Сонечко все частіше визирає, і це не може не радувати. Тож я вам бажаю по справжньому весняного настрою даруйте один одному позитив та наповнюйте свої родини сімейним теплом, злагодою та любов'ю. Ну а ми намагатимемось додати до вашого життя ще більш яскравішу гаму кольорів. У сюжеті Мати героїня ви дізнаєтесь, хто є в першу чергу мати, як створити велику сім'ю та про що слід пам'ятати впродовж всього подружнього життя. Кожній із нас. У рубриці свято краси та любові, 8 березня, досвідчені жінки з великим подружнім стажем Віра Дзюбак та Олександра Петренко поділяться своїм материнським досвідом та розкажуть про те, що є насправді місією для кожної жінки. У сюжеті корисні поради ви дізнаєтесь, чим можна здивувати гостей у день свята, та що є найбільш популярним сьогодні у кондитерському світі. Кожній жінці посланий великий дар Богом це продовження роду. І та жінка, яка наважується дати життя дитині і не одній, її вчинок вже можна вважати героїчним. Адже виховувати п'ятьох дітей, дарувати їм всю себе щодня, всій своїй родині, так не кожен зможе. І це дійсно героїзм. Тож сьогодні в нашому сюжеті неймовірна життєва історія, яка захоплює і просто дивує. Віра та Михайло Дзюбак живуть в подружньому житті 35 років. Виростили п'ятьох дітей і вже навіть мають онуків. На даний час двоє найменших синів живуть разом з ними, а найстарший та дві доньки одружені і вже живуть зі своїми родинами. Перегортаючи сторінки фотоальбому, Віра Федорівна з теплом та любов'ю розповідає про свою дружню та велику сім'ю. Всі вони, хоч і дорослі, але для матері все одно залишаються дітьми. Ваня у меня, Ваня у меня, очень добросердечный человек. Он никогда мимо не пройдет никакой старушки. Он никогда мимо не пройдет человека, который нуждается. Он всегда поможет. У него нет комплекса, что я молодой, как помочь это. Это у него заложено с самого детства. За что его в школе били, за что ему книжки, тетради рвали. Но тем не менее он от своей традиции не отступил. Света у меня Мостовик-затейник. Они там э, ко дню учителя сделали небольшой концерт. Она. Приехала сюда, мама, помоги мне костюмы украинские надо, мне то надо, мне то надо. И мама за три дня ей все это нашла, мама все ей там шила, подшивала, гладила, бегала это сама. А она учила, ну, учила те уроки, которые это. Но тем не менее выступили они хорошо. Извините. Леночка, Леночка, будучи в шестом классе, она лежала в санатории «Горизонт», и <клес> у нее сердце, и она лежа для детского дома сделала подделки. Толик, и, Толик у нас слово Вовой выступают на всех мероприятиях, и по шахматам, и... Ну, все, что проводит Донецк для детей-инвалидов, для молодых инвалидов. Завдяки великому коханню та підтримці чоловіка Віра Федорівна виховала п'ятьох дітей, двоє з яких інваліди і потребують до себе більшої уваги. Всі вони отримали необхідну освіту, мають грамоти та нагороди за участь у різних конкурсах. Звичайно, всі талановиті. Віра Федорівна розповідає, що діти їй завжди у всьому допомагали, завдяки чому і вижили у важкій дев'яності. Але найбільше, звичайно, підтримував чоловік. Если я там, например, стираю или кушать варю, детки маленькие, он двоих в коляску посадит, Ванечка след, следом по улице повозит. По это самое. Ну, я старалась быстренько справиться, а вечером, когда муж приходил с работы, мы вместе и шли гулять. Не так, что муж отдельно, я отдельно. Мы все делали вместе. На субботу, воскресенье, когда уже дети подросли, я работала. Субботу, воскресенье я старалась в пятницу постирать, погладить, все поприготавливать. В субботу поднимались рано утром и шли в парк Ленинского комсомола. Домой приходили в 8 вечера. Мои дети до сих пор мне за это благодарны. Крім того, що Віра Федорівна багатодітна мати, вона ще й заступник голови Донецької обласної асоціації Сімейне коло куди також необхідно приділяти час. А зараз його не так вже й багато, та вона намагається встигати скрізь і навіть займатися улюбленими справами, написанням віршів чи в'язанням. Головне говорить любити те, чим ти займаєшся. Тоді часу вистачить на все. Утром встала, умилася, причесалася. Оделась и сказала, я самая-самая красивая сегодня. Поэтому я самый-самый вкусный обед приготовлю для мужа и детей. И он получится очень вкусный. А если ты будешь кидать, швырять, кричать детям, уйди, ты мне мешаешь. Сядь там, встань там. Наоборот, если ребенок возле тебя крутится, э, ну дай ему маленький ножичек хотя бы просмасываясь скажи, вот режь хлеб. Он будет этот хлеб крошить, а ты в это время что-то наготовишь. Дитя надо заинтересовать тем, что делаешь сам. Эта семья очень развита. Мать уделяет огромное внимание адаптации ее детей в наше общество, чтобы они не считали себя инвалидами. Мы также помогаем ей. То есть Толик и Вова с самого первого дня поступления в нашу организацию, они принимают непосредственное участие в районных соревнованиях во всех. Также вот у них есть дипломы и грамоты, и медали, которые они получили, когда выступали. Вы знаете, Вера Федоровна всю себя отдает этой семье. То есть все, всю любовь, свое внимание. Это самое главное, я считаю. За велику турботу та любов у вихованні дітей у 2010 році багатодітну Матусю нагородили значком матері героїні. Сьогодні вона виховує двох синів, що з особливими потребами, то доглядає за хворим чоловіком. Щоб звеселити матір та чимось допомогти, діти разом з онуками приїжджають в гості та дарують різноманітні сувеніри та подарунки на свята. Віра Федорівна говорить, що діти це найголовніше в житті кожної жінки. Ми не боялися. Мы знали, что это окупится в будущем. Что наши дети, как бы там ни было, но наши дети нам помогут. В кружку воды подадут. Придет просто, посидит. И то уже будет легче. Это наше будущее, это наша защита, это наша помощь. Нынешнее общество, воспитанное на свободе безнравственности. В чем заключается безнравственность? Она заключается в том, что э, молодые люди, не думая, не думая, вступают э, в интимные отношения АБД АБСКИМ. Но это правда. Они не ценят ту ценность семьи, которую ценили мы, которой дорожили мы. Брака, брака нет без записи книги. А случайность, случайно можно воды попить. Но случайно полюбить на пять минут невозможно. Тож, наступние слова саме для тех, хто вирішив створити семью або тільки назбирається. Желаю повышать моральный, культурный, эстетический уровень семейных ценностей. Пусть скажут, эта семья – истинная семья. Детей как можно больше. Не бойтесь рожать. Дети – это наша старость. Вся краса життя йде від жінки, бо без неї ми не змогли б перенести всі тяжкості життя. Вся любов іде саме від жінки, бо без неї ми б жили в темноті і ниневості. Із серця жінки йде світла та ніжна сила, яка не згаса доти, поки не переможе. Так звучать слова латишського поета Райніса. І з ним не можна не погодитись, бо дійсно жінка вдихає чоловіків на неймовірні вчинки. Вона намагається цей світ робити чарівнішим та добрішим. І хто як не жінка пробуджує почуття любові та ніжності до оточуючого? Тож хто вона? Жінка для цілого світу, слабка і вразлива, чи сильна і непереможна, як у тих словах, що писали класики, і в гарячу ізбу войдет, і каня на ходу Астановід. Добрый день, уважаемые гости. Я рада приветствовать вас в нашей студии. Вера Федоровна. О вас уже наши зрители немного узнали, не посмотрели сюжет и немного познакомились. Вот поэтому, я думаю, всех будет интересовать вопрос о том, как же вы успеваете воспитывать пятерых детей. И также расскажите, насколько это сложно для вас, либо же это легко. Поделитесь. Для того, чтобы родить детей и воспитать детей – это всегда сложно, трудно, но и приятно. Uh -huh. Так как дети – это наша старость, которая даст нам стакан воды – и таблетку на тумбочку. Вы как успеваете все делать по дому и воспитывать детей в это время? Для того, чтобы успеть хотя бы ну хотя бы большую половину того что ты хочешь сделать э, с вечера нужно наметить себе график работы на этот день и не только для себя но и для мужа также же и для детей если дети уже подросшие если детки еще маню, маленькие значит ты делаешь распорядок дня приблизительный нужно просто распределить свой, ну, свою работу так, чтобы она и шла планомерно. Я старалась на кухне для детей. Тот рисует, тот там лепит что-нибудь. А Ваня старший у меня сыночек, он всегда старался стоять возле меня, когда я готовила. Давала ему маленький ножик, он там делал вид, что он режет, я его хвалила, деток этих хвалила. И тем не менее, они были все возле меня, я старалась быстренько кушать, наварить. Когда мы стирали, я, у меня были маленькие мисочки, они там на свои платочки типа стирают, а я занимаюсь своей стиркой. В магазин в коляску сажала валетом детей, Третий шел за коляску, держался, я и шла в магазин вместе с ними. Я старалась с детьми не разлучаться. Когда стало пятеро детей, когда стала пятеро детей, я почувствовала себе облегчение, так как разница в возрасте у нас была 9 лет. Ване было 9 лет, когда я родила Толика. Ну, у меня уже была готовая нянька. То есть он помогал вам во всем, правильно? Он помогал во всем. Толику нельзя даже было и пикнуть. Он только скривился, он ему уже водички дает. То есть, получается, нужно больше детей, чтобы было больше помощи и поддержки. Они помогут они, воспитать. Они, и же, они же друг друга дополняют. Они на этом сами воспитываются. Они друг за другом следят. И уже матери очень большая поддержка. Александра Александровна, я знаю, что у вас также есть дети, вы многодетная мать. Расскажите, пожалуйста, о своей семье. В нашей семье воспитываются трое деток, два сына и девочка. Старшему сыну 14 лет. Вот. Он увлекается карате, шахматами. У него уже первый разряд. Девочка ходит в пятый класс и самому маленькому у нас 8 лет. Поделитесь своими секретами воспитания детей. Ну, как правильно сказала Вера Федоровна, вот в многодетной семье действительно очень большая помощь получается, когда подрастают старшие детки. Сейчас мне стало гораздо легче, чем когда они были маленькие, вот, и погодки были. Старший младшего отводит на секции, Дочечка с младшим делает уроки, ну и конечно они по дому какие-то там мелочи пропылесосить могут, за продуктами сходить. Но ведь, наверное, не бывает такое, чтобы ребенок все время постоянно слушал своих родителей. Где-то что-то как, Какие меры вы принимаете? Самое главное в этом случае не бить детей. Потому что боем ну добьешься ты пятиминутного перемирия через пять минут он опять пойдет туда где он и был крошить ломать еще что-нибудь не слушать я старалась Если вот на проказничали кто-нибудь из них на проказничал я знаю ага, этот ребенок например ваня у меня любил читать ванюша что ты сегодня делал мама делала замечания делала берем книжку нет почему? А я наказан. Ну и как будем? Мамочка, прости, я больше не буду. Можно я почитаю? На две страницы, не больше. А что такое две страницы, если на самом интересном? Я пойду спать. Иди. Иди и подумай. Вот такие методы. Александра Александровна, что у вас? Как вы, как говорится, детей ум разумом учите? спасибо. Ну, действительно, Вера Федоровна права. Я тоже стараюсь физически не наказывать. Потому что потом становится очень нехорошо на душе, тяжело. Поэтому просто стараюсь их как-то отвлечь, как-то словом пристыдить. Тем более они уже в таком возрасте, когда понимают. Ну, а самое лучшее, вот когда они, если втроем начинают ссориться, я их наказываю всех троих. Вот, и тогда они в следующий раз уже задумываются. Вера Федоровна, я знаю, что вы мать героиня Украины, и этот орден, который вы получили, он дается за особый, за особый вклад семейных, культурных ценностей. Правильно? Расскажите, пожалуйста, что еще вот это звание матери-героини дает лично для вас? Этот орден, мать героиня, не предусмотрен никаких льгот он дается именно для нас, для семьи многодетной, родившей пять и более детей и воспитавших детей, которые какую-то лепту вносят в наше государство. Семьи, которые есть там кое-какие отклонения с детьми, не получают мать-героиня. Это, конечно, прискорбно, обидно, но ничего. Этот орден дает пример, показательный пример для наших детей о том, что мы хоть как-то не забыты перед государством. Получив орден Мать героиня, нам дают едино, единоразовый взнос за этот орден и больше ничего. Совет нашим зрителям такого характера. Как создать крепкую большую семью? Не бояться. Я считаю, если рядом надежный мужчина, то можно рожать деток и не бояться. И он будет примером для подрастающих деток. Вообще, я считаю, многодетная семья – это такой здоровый фундамент для будущих вот семей, которые будут потом возникать. Вот. А по поводу помощи ну, я бы хотела сказать, что вот основная проблема которая у наших многодетных семей вот калининского района вот в частности председателем фонда которого я являюсь, это конечно жилье, потому что когда детки в многодетных семьях подрастают, им потом просто некуда деваться, и негде создавать собственные семьи. Вот. И если можно, обратиться к многодетным семьям Калининского района, если которые, может, не знают, что существует такая общественная организация, фонд многодетных семей Калининского района. Мы работаем в Калининском исполкоме в 123-й комнате. Мы оказываем помощь многодетным семьям, в основном вещами БУ. Вот, кроме того, мы сотрудничаем с отделом района, который предоставляет нам оздоровительные путевки. Поэтому, пожалуйста, приходите. Спасибо большое. Ну что ж, давайте к завершению нашему поздравим с наступающим праздником преддверии 8 марта всех женщин. Вера Федоровна, пожалуйста, вам слово. Милая женщина, я хочу вас всех поздравить с наступающим 8 марта. Пожелать вам, чтобы ваши мужчины... Когда вы только поженитесь, в течение этого года дарили вам цветы, начиная с 8 марта и до рождения первого ребенка. Замечательное поздравление. Когда будут рождаться дети, чтобы за каждого ребенка был самый большой букет. Чтобы это был день, запоминающий на всю жизнь. Я тоже хочу поздравить всех женщин. С наступающим праздником, пожелать им счастья, здоровья, пожелать, чтобы рядом был надежный муж, и чтобы, чтобы в доме раздавался детский смех. Спасибо вам большое, я также вас поздравляю с наступающим праздником, Спасибо. желаю вам всего Спасибо. самого лучшего, успехов, поддержки вашей семьи. Спасибо. Свято наближається, і наступна рубрика саме для вас, жінки, що приготувати, чим здивувати гостей та всіх своїх рідних. Майже кожен із нас ставить собі ці запитання. І щоб довго не ламали собі голову, а краще зайнялися собою улюбленою і повстали перед своїми чоловіками у всій своїй красі на свято 8 березня. Ми вирішили вам допомогти невеличким рецептом приготування смачних ласощів до святкового столу. Гадаю, вам сподобається. Кекси, мафіни та капкейки різні назви тістечка, що сьогодні стало надзвичайно популярним у кондитерському світі. Усім нам відомий кекс знайшов, так би мовити, молодшого брата, що має назву капкейк. Ви цілком резонно запитаєте, а в чому ж різниця між цими тістечками? А вона полягає в тому, що капкейк відрізняється наявністю кремової шапочки та різноманітним смачним декором. Для того щоб дізнатися секрет приготування та оформлення капкейків, ми завітали в гості до кондитера Вікторії. Капкейки це маленькі тортики в формі чашечки для кофе. Відсюди їх названня. Їх ще називають э, тортики для фей. К нам вони з Америки прийшли і стали у нас как бы популярні після серіалу Секс в великому місті». Там героїні часто їх кушають. За словами Вікторії, сьогодні капкейки витісняють торти, тому що ці тістечка можна вважати альтернативним рішенням на святковому столі. До того ж, готувати капкейк легко та швидко, адже для приготування тісточок вам знадобляться продукти, що майже завжди можна знайти у своєму холодильнику. Це вершковое масло, молоко, цукор, борошно, яйца та сгущенным молоко. К ним трепетно и нежно относятся в Америке, точно так же, как у нас в России относятся в России и Украине относятся к пасхальным куличам. Продукты все должны быть свежие и хорошего качества. В основном это сливочное масло, мука высшего сорта, молоко или сливки, может использоваться сметана. крем ми кладемо сливочное масло, згущене молоко. Це може бути сирний крем, сейчас модный очень сир маскарпоне. ну і все, що зависит від фантазії вашої. А для того, щоб оригінально і надзвичайно прикрасити капкейк, вашій фантазії доведеться попрацювати. Так, наприклад, до деяких кондитерських навіть запрошують дизайнерів, щоб міні-кекси виглядали ексклюзивно. Таким чином, особливу увагу ми приділимо саме різним варіантам декору капкейків. На початку буду доречним продемонструвати, як народжується крем для цих дивовижних. Тісточок. Для приготування крема для капкейків на 24 штучки ми використовуємо 200 г сливочного масла, баночку згущеного молока, і ложок сахарного бути ми викладаємо їх В інгредієнти должны быть міксера. І починаємо збівати. Збиваємо ми несколько минут. Як мінімум 4, 5, а може бути і 6 хвилин. І ось крем вже готовий. Для того, щоб гарно та ухайно прикрасити поки що звичайний кекс, нам потрібен спеціальний кондитерський мішечок, який треба наповнити готовим кремом. Наші капкейки украшені кремом, вони вже самі по собі хороші. Но мы можем сделать оригинальные украшения из мастики, добавив их вот так вот, например. Или украсить свежими или размороженными фруктами. Это придаст дополнительного шарма. Или, например, чтобы сильно долго не мучиться, можно использовать просто присыпку. Выбирать вам. Все залежить від фантазії. Взагалі капкейки можна прикрашати чим завгодно. Це, звичайно, залежить від вашого бажання чи тематики свята, до якого готуються тістечка. Незвичайний і в той же час достатньо кропіткий тип прикрашання капкейків це виготовлення фігурок із мастики. Кондитерська мастика це матеріал, який використовується для оформлення тортів, а також виготовлення прикрас. Я зараз покажу, як можна украшати капкейки мастічними фігурками. Для цього ми беремо. мастику сахарную. У меня она приготовлена из маршмеллоу. Но она бывает любых видов. для этого ее нужно погреть. Мы будем делать смешарика кроша. Горячо любимого всеми детьми. Сначала мастику слід розігріти до комнатной температуры, а потім з нею можно формувати різні прикраси. Так, для того, щоб створити героя мультфільму Смішарики, Олена спочатку виготовила тіла, а потім вуха, лапи та носик крихи. Щоб смішарик не був самотнім, кондитер виготовила композицію з квітів. Звичайно, для надання форми прикрасим треба мати спеціальні кондитерські інструменти. Отже, готовий смішарик відпочиває на квітковій галявинці. Шановні жінки, я вітаю вас з наступаючим святом. Бажаю, щоб у вашому житті завжди було море приємних подарунків, на душі квітла весна, а серце зігрівало любов у ваших рідних та близьких людей. Нехай кожен день дарує надію на світле і щасливе майбутнє, і лише кохання та щастя штовхає вас на нові життєві подвиги, народження дітей, створення міцної сім'ї або укріплення вже існуючих стосунків. Всього вам найкращого. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.